Так, друзья, я обещала вам показать еще, как выполнять мобильную обработку, потому что не у всех есть под рукой компьютер, не у всех есть такая задача обрабатывать на компьютер. Кто-то хочет быть более мобильным и привык фотографировать свои работы на телефон. Я сняла несколько кадров своей работы, видите, да? Стараюсь взять наиболее удачный и покажу вам, как выполнить ее коррекцию. Ну, конечно, стоит упомянуть, что у меня телефон не совсем простой модели. Я специально купила для записи курса iPhone 11, и у него цветопередача, конечно, чуть лучше, чем у других телефонов, но на самом деле я точно так же делала эту цветокоррекцию и на старых моделях телефона. В принципе, было немножко чуть хуже, но в целом неплохо. Так, я нажимаю «Править». Можно даже в стандартном редакторе нажать тут какие-то функции, выполнить элементарную цветокоррекцию, там, добавив светлых, темных участков, да, таким образом. Но это стандартный просмотрщик. Нажму «Отмена», сброшу все изменения и открою Lightroom. Lightroom у меня бесплатная версия. Вы можете установить ее на свой телефон бесплатно и пользоваться только бесплатными функциями для цветокоррекции. Их достаточно. Чтобы добавить работу в галерею, я нажимаю вот эту кнопочку и выбираю тут из фотопленки последние работы. Допустим, вот эту возьму работу. Вот абсолютно никакой цветокоррекции, просто фотография. Но при этом стоит учитывать и напомнить вам, что у меня тут дневное освещение достаточно яркое. Хоть и за окном чуть пасмурно, я стараюсь фотографировать как можно ближе к окну. И также над этой фотографией у меня небольшая лампочка висела холодного света, вернее дневного света, не теплого. Все это происходило днем. Важно. Никаких перспективных сокращений я тут сделать не стала. Это мне хочется прямо создать как репродукцию такой моей картины, максимально приближенной к оригиналу. Нажимаю галочку. Вот она появилась у меня в галерее. Снова ее выбираю и нахожу. Итак, приступаю к цветокоррекции. Здесь функция авто уже работает немножко по-другому. Иногда этого достаточно. Ну, мне, в принципе, чаще всего нравится, вот как автокоррекция работает, но можно немножко подкорректировать. Если вот внизу вы другие вкладки будете выбирать, уже видите, что бегунки сместились в ту или иную сторону, вправо или влево. Это сработала автокоррекция, и вы можете что-то поправить. Наоборот, я хочу высветлить здесь. Итак, мы на десктопной версии тоже пользовались кривыми. Можно этим воспользоваться и здесь, чтобы высветлить работу. Вот верхняя часть кривой отвечает за высветление. Таким образом я высветлила работу. Какая-то более тонкая настройка, в принципе, мне не нужна. Я нажимаю «Готово». Давайте кадрируем работу, обрежем ее. Видно, что здесь чуть-чуть тоже запал горизонт. Обязательно смотрим это и таким вот образом кадрируем. Нажимаем ОК, если все устраивает. Уже работа выглядит лучше. Разница между мобильной фотографией и обычной фотографией все-таки есть. Я снимаю на старенький фотоаппарат цифровой Fujifilm, но он был на те времена, когда я его покупала, достаточно хорошей моделью, и при покупке я обращала внимание на его цветопередачу. На мобильной фотографии видно, что очень хорошо видно вот это зерно бумаги. Кому-то это нравится, но мне больше нравится, как выходят фотографии на мой фотоаппарат. Там работа как-то мягче получается. По цвету мы сравним, конечно же, в конце результат мобильной обработки и результат
десктопной обработки на компьютере в фотошопе. Продолжим. Вкладка «Цвет». На свету мы с вами поменяли, да, контрастность. Экспозицию я стараюсь не трогать, разве что только чуть-чуть. Светлые области. То же самое, на самом деле, те же бегунки, что и в фотошопе, во вкладке «Camera Raw». Тоже есть тени, абсолютно все то же самое. Белые моменты усиливаются в этой вкладке, белые, ну и черные, если нам нужно что-то утемнить. Ну, конечно же, видно, что мы не хотим с вами переусердствовать и пересветлить. То есть вот так вот работа выглядит более нежно, но мы теряем многие полутона. Ориентируемся на оригинал, стараемся. Либо на вашу задумку, если оригиналом вы не до конца довольны. В вкладке «Свет» все вполне меня устраивает. Переходим в вкладку «Цвет». И здесь мы можем подкорректировать температуру, но тут достаточно очень жесткий бегунок. Мы видим, что синее совсем уж прям вот буквально небольшое смещение от середины, и работа слишком становится синей. Я немножко добавила тепла. Тут это тоже все смотрите на вашу задумку. Мне нравятся вот эти бирюзовые оттенки. То есть вот видно, что в розовую сторону уже все-таки не совсем то, а вот чуть-чуть в зеленую можно сместить, подчеркнув тем самым зеленые оттенки на воде. Иногда я вообще оставляю эти бегунки совсем нетронутыми. Те же самые вкладки, что и в фотошопе, красочность и насыщенность. Я работаю обычно с красочностью, а насыщенность стараюсь не трогать, потому что видно, насколько цвета становятся неестественными при малейшем изменении этого бегунка. То есть тут вот лучше выбрать что-то одно и работать больше с красочностью, потому что тут не так это все становится ядерно, не так насыщенно. То есть не должно быть прямо вот, знаете, таких вот вроде как красиво, да, но слишком ярко. Я за естественность, поэтому не сильно стараюсь прибегать к таким настройкам. Немножко усиливаю насыщенность или красочность, и этого достаточно. Все, я думаю, вполне ок. Вот такая работа. И эффектами, различными деталями, оптикой, геометрией я вообще не пользуюсь. Стилями тоже. Если стилями можно воспользоваться, если изначально фотография вам совсем не нравится, как получилось, совсем блекло. Но здесь такие стили, они не совсем подходят. Ну вот видно, что свет и так далее. Не буду этого делать. У меня сбросились все настройки. Вот я убрала этот стиль, и видно, что вот такая вот работа у меня в принципе получилась. Меня все устраивает. Какие-то косметические эффекты я делаю в другой программе. Сейчас вам покажу. Чтобы сохранить, я нажимаю на вот эту вот клавишу сверху, стрелочка, экспорт в фотопленку. И ваше фото появляется в ваших фотографиях. И видно, какой результат у нас с вами получился. Было и стало. После приложения Lightroom я иду в другое приложение. Оно называется Snapseed, вот с таким листиком. Нажимаю на большой плюс и выбираю из галереи ту самую работу, которая уже после цветокоррекции из приложения Lightroom сохранена в нашу фотопленку. Вот такая работа у нас с вами получилась, и здесь можно какие-то дефекты убрать. Как это сделать? Заходим в нижнюю вкладку «Инструменты», выбираем инструмент «Точечная коррекция». Здесь масштаб этой точечной коррекции регулируется с помощью масштабирования вашей работы. То есть я стараюсь максимально приблизить к какому-то недостатку и буквально пальчиком нажать на то место, где я вижу какой-то дефект. Отдаляем. Можно это, в принципе, и оставить, но бывают какие-то волоски попадают. Бывает сбоку, например, какой-то неудачный градиент вышел. Вот здесь, например, можно это все убрать, можно и оставить. То есть это на ваше усмотрение. Просто знайте, что это есть, и этим можно пользоваться.
чтобы цельность вашей работы и восприятие было лучше. Хочется мне еще в уголочке, я помню, что-то было не совсем хорошо. Вот так. Так. И в уголочке. Все отлично. Также в этом инструменте я иногда делаю рамки по бокам с помощью инструмента расширения. Кто пользуется Инстаграмом, знает, что работа вертикального формата сложно уместить в кадр Инстаграма, и он его обрезает. Поэтому лучше сделать, например, белые вот такие рамки. Они хорошо впишутся в вашу ленту. Стараюсь вот сделать одинаковыми. Нажимаю галочку. Так теперь моя работа не обрежется в Инстаграме. Потому что все-таки мне важно, чтобы и небо, и вода попала. Мне нравится именно такая композиция, я ее выбрала, и не хочу, чтобы ее обрезали. Тут уже смотрите, как смотрится в вашей ленте. Если белые рамки уместны, то это хорошо. Далее уже можно сохранить работу. В принципе, цветокоррекцию мы с вами сделали. Чтобы сохранить работу, нужно нажать клавишу «Экспорт». И я нажимаю «Экспортировать», «Сохранить». Так вот я обрабатываю работу без участия фотошопа на телефоне. Вы видите, что приложение бесплатное Lightroom прекрасно справляется с этой функцией. Здесь уже дело вкуса и вашего удобства. Будете вы выполнять снимки вашей работы на фотоаппарат профессиональный, либо же на телефон. Конечно, все зависит от марки телефона, фотоаппарата, от ваших возможностей. Но варианты есть. Главное знать, что исправить, чтобы работа заиграла новыми красками и максимально передавала вашу задумку и была похожа на оригинал. Спасибо большое, что были со мной. Я надеюсь, я была вам полезна. До новых встреч!